В эфире «Актуальное интервью». Прошли первые полгода, как всех застройщиков законодательно обязали совершать все сделки только в сопровождении банка. Девелоперам с 1 июля 2018 года необходимо было открыть банковский счет по каждому разрешению на строительство в уполномоченном банке. Банк должен контролировать и имеет право отказывать в проведении операций, связанных с нецелевым расходованием средств. Другие денежные операции по строительству объектов вне рамок закона о долевом строительстве запрещены. Застройщик должен также иметь собственный капитал в размере не менее 10% от общей проектной стоимости строящегося объекта. Как меняется рынок недвижимости вслед за ужесточением законодательства в отношении застройщиков и их обязательств перед участниками строительства? Об этом поговорим с Юрием Алтугуевым, руководителем Центра недвижимости и ипотеки «Этажи» в Якутске. Юрий Валерьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, расскажите сначала о компании «Этажи», что это за явление? Компания «Этажи» – крупнейшая риэлторская фирма России и Европы. Она существует уже 18 лет. Мы работаем в 81 городе России. В Якутске мы открыли свой филиал 2 года назад, в конце 2016 года. Ну, если перечислять наши регалии, то мы 6 лет подряд являемся лучшим риэлторским агентством по версии Сбербанка. Твердо находимся в 20-ке лучших работодателей. А также являемся лидером по ипотечному кредитованию в банках Сбербанк и ВТБ. Вы сказали, 81 город, это во всех, получается, почти во всех субъектах страны? Совершенно верно, да. Компания родилась в Сибири, центр нашей компании в Тюмени, поэтому концепция компании образования филиала сначала в таких рабочих, исконных, трудовых городах. В Москву и Санкт-Петербург мы зашли не так давно. А сейчас мы уже вышли за пределы России и работаем еще в 8 странах. То есть мы уже международная компания. Вот перейдем непосредственно к теме именно строительства, введения нового законодательства. Во-первых, правилась ли после последнего экономического кризиса строительная сфера? Оживились ли сделки с недвижимостью сегодня? Ну, фантомные боли остались. Как всем нам, наверное, сейчас хочется иметь доллар по 30 с чем-то рублей, да, поэтому насколько могли оправиться от этого кризиса, вы 2014 год имеете в виду, верно? Ну да. Оправились, и я считаю, что правительство Российской Федерации в этом плане предприняло все необходимые меры. Мощнейшим драйвером, естественно, стали сниженные ипотечные ставки. В той мере, в которой мы могли оправиться, мы оправились. Ну вот насколько, ну если статистически, да, насколько вот эти снижение ставок по ипотеке помогают увеличить, да, скажем так, поток покупателей? Вы знаете, у нас мы продаем примерно по 4-5 квартир в день, и среди наших клиентов, покупателей квартир, практически 90% это ипотечники. Поэтому значение ипотеки колоссальное, не побоюсь этого слова. Ага. Ну, вот говоря про наш город, да, про Якутию в целом, вообще сегодня предложение превышает ли спрос, и где все-таки больше якутяне охотнее берут дома? То есть это новостройки или вторичное жилье? Опять же, немножко пространно начну. Так как у нас 81 город, мы еженедельно совершаем видеоконференции, обмениваемся опытом и, скажем так, последними трендами. Так вот, я хочу сказать, что практически во всей остальной сети компании «Этажи» внимание риэлторов сосредоточено на покупателя. Мы здесь в Якутске пока больше работаем с продавцом. Это означает, что спрос еще не удовлетворен. Хоть у нас и строится немало, большое предложение по вторичке, тем не менее спрос не удовлетворен. Что касается второй части вопроса, вторичка или новостройка, вы знаете, я оцениваю, что все-таки вторичный рынок превалирует, потому что у вторички есть свои неоспоримые плюсы. Это устойчивые районы, сложившаяся инфраструктура, предсказуемые соседи, в конце концов, да, и апробированные материалы строительства. Мы в основном работаем по вторичке, но welcome, мы всегда рады работать с застройщиками. Вот как вы думаете, вот этот, скажем так, тренд, да, на вторичку, он в следующем году еще сохранится, или же все-таки начнется перевес уже более в сторону новостроек? Я думаю, он даже увеличится. То есть еще больше будут брать. Да. И связано ли это вот с этим новым законом, с застройщиками, то что, ну вот опять же, банки будут контролировать застройщиков и так далее, как-то вот
Вы знаете, к сожалению, я в первую очередь предприниматель, да, а потом уже во вторую очередь руководитель риэлторского агентства. Мне очень жаль, что так случилось, потому что я все-таки на стороне всех предпринимателей, и не всегда малый размер компании означает, что эта компания ненадежна и недобросовестна. И наоборот, не всегда крупный масштаб компании гарантирует, как мы знаем из примеров, слава богу, не в нашем регионе, гарантирует от недобросовестности. Поэтому, да, конечно, этот закон уже повлиял на стоимость квадратного метра, но переоценивать это влияние, я считаю, не стоит. Потому что ожидания от введения этого закона уже повлияли, и в следующем году повышение цен, оно неизбежно, но уже не из-за этого закона. Скорее всего, после Нового года повысятся цены на основные стройматериалы, арматуру, бетон, ГСМ. Я прогнозирую, что цена вырастет на процентов 10-15, но ввиду этих причин. Ну вот раз мы затронули, да, вот вопрос этого закона нового, сколько строительных компаний, на ваш взгляд, да, может уйти вообще с рынка в результате вот ужесточения законодательства? При этом уйдут ли действительно недобросовестные застройщики? Или может быть случится такое, что, вот, как вы сказали, да, маленькая компания, но она добросовестно, да, выполняет там свои обязанности, строит, но вот не справилась с таким, грубо говоря, давлением? Ну, мне сложно сказать, честно говоря. Конечно, мелкие компании не выдержат новых реалий. К сожалению, останутся только крупные игроки. Наш регион всегда особенно реагирует на новые веяния, поэтому я надеюсь, что большей части добросовестных застройщиков удастся сохранить компании, сохранить рабочие места. Ну вот перейдем уже к вопросу по покупке, да, жилья. Опять же, вы риэлторская компания, да, вот в чем преимущество именно приходить к риэлторам и при помощи вот специалистов находить, приобретать жилье? Ну, я бы сравнил поход к риэлтору с походом к стоматологу. То есть, ведь если у вас заболел зуб, вы можете попробовать вылечить его самостоятельно, ну, там, не знаю, взять пассатижи, да. То же самое, значит, с походом к риэлтору. В принципе, можно совершить сделку самому. Однако же, учитывая, сколько рисков ждет вас на этом пути, я все-таки рекомендую сопровождать сделку мнением грамотного специалиста. Ну, в частности, статистика говорит, что в России одна сделка из 200 несет в себе явную опасность потери имущества в течение года. Значит, ну, я не знаю, как другие наши коллеги по цеху, но наша компания в этом плане гарантирует возмещение до 5 миллионов рублей, если человек, приобретший через нашу компанию квартиру, лишился и денег, и имущества. Причем вне зависимости от того, виноват ли сам этот покупатель, либо, скажем так, проблемы были связаны в работе там, с продавцом или еще в каких-то моментах. Ну, вот вы сказали, что да, вот, ну, существует все-таки опасность, да, остаться и без жилья, и без денег, да, то есть, ну, что вот, какими ресурсами, скажем так, риэлторские компании обладают, ну, крупные, да, вот как ваша компания, обладают для того, чтобы, ну, так сказать, предугадать, предусмотреть, не допустить? Естественно, это юридическая экспертиза, прежде всего. У нас, видите, мне приходится все-таки ссылаться на свою компанию, хотя эта передача такая светская, да, и больше рассказывать о нас. За 18 лет нашей работы у нас скопился уникальный опыт узконаправленной деятельности. То есть мы знаем практически все варианты, когда могут возникнуть проблемы. Ну, опять же, вот эта финансовая страховка, она закрывает те редкие случаи, когда мы не сможем отбить атаку на, скажем так, интересы нашего клиента. Я ответил? Ну, вообще, так сказать, за время, да, существования компании, вы сказали, 18 лет, да, были ли случаи, когда приходилось, грубо говоря, вот эту вот страховку отдавать? Да. В случае, конечно, часто ли, или все-таки это очень Ну, редкие у нас в случаи? Якутске, слава богу, нет, но во многих городах компания встает на защиту и возмещает. Бывали такие случаи. Не скажу, что это десятками, но случалось. Случаи бывают. А можешь как-то сказать, где чаще это происходит? Нет. Нет, да? Не могу. Допустим, все-таки человек, да, решил, буду сам заниматься этим вопросом, на что ему, может быть, как-то вот подскажете, на что ему лучше в первую очередь нужно обратить внимание, чтобы не оказаться в такой, ну, действительно очень плачевной ситуации? Один короткий совет.
Все-таки работайте со специалистом на пару. Все-таки специалист знает Потому лучше. что, знаете, каждая сделка, она уникальна на самом деле. Да? Часто я слышу такие отзывы. Я сам юрист, я сам там, гуманист, я не знаю. Я прочту все документы, я умею читать. Да? Но потом этот человек приходит все равно к нам, и мы выправляем эту ситуацию уже из корявой в такое нормальное русло приводим. Хотя это все равно, что, опять же, поход к врачу. Если бы сразу он пришел к нам, все обошлось бы гораздо проще, дешевле и безболезненнее. Но у нас много других преимуществ. Опять же, это мы же не рекламная передача, поэтому я здесь не могу ничего говорить. Ну вот смотрите, вот вы, кстати, хорошо сравниваете с походом к стоматологу, да, и все-таки при походе к любому специалисту, даже врачи медицинского профиля, все-таки обычно выбирают какого-то определенного специалиста, знают там его опыт работы, его какие-то узкие, да, профили, сертификацию и так далее. Как даже вот в рамках конкретно одной, да, вот конкретно, допустим, вашей компании, как вот выбрать именно нужного специалиста, который, не только будет обладать знаниями там юридическими и так далее, а с которым там проще сработаться определенному человеку будет и так далее. У нас компания построена как большой супермаркет недвижимости. На самом деле мы хотим удешевить и упростить эту процедуру работы риэлтора. Во-первых, у нас есть сайт этажи.ком, и там представлена вся наша база. Там все наши тарифы, они прозрачные, то есть не зависит от того, на какой машине вы подъехали, какие у вас часы, какая рубашка. Да? Цена за нашу услугу, она четко прописана, и она не может никак влиять на стоимость объекта, мы там не завышаем, не занижаем. Мы стараемся, не то что стараемся, мы работаем на общих основаниях с каждым клиентом. Соответственно, когда клиент обращается к нам, заявка попадает к дежурному риэлтору, и тот уже либо принимает работу на себя, либо, если заявка специфична, у нас есть специалисты по коммерческой недвижимости, по загородке, по вторичке, по новостройкам. Если эта заявка не совпадает с его характером деятельности, он ее может передать. То есть, в принципе, у вас индивидуальный подход присутствует, так или Естественно, иначе. естественно. Ну вот последний вопрос, он уже, опять же, касается все-таки ваших коллег по цеху, да, больше. Все-таки тоже вы в риэлторских компаниях тоже недобросовестность встречается так или иначе. Редкие случаи, но бывает. Бывает все вообще, в принципе. И вот в этот период становления нового закона, да, о котором мы сегодня тоже, да, вскользь упомянули, может ли быть такое, что какие-то риэлторские компании, может быть, отдельные риэлторы, да, воспользуются этим и искусственно будут завышать цены? Я не могу отвечать за весь рынок. И, знаете, было бы, наверное, немножко некорректно, если бы я тут строил какие-то предположения, может кто-то завышать или нет. Другое дело, что в схеме нашей работы это не заложено генетически. Потому что у нас, на самом деле, риэлтор заинтересован, чтобы сделка произошла. От суммы стоимости объекта его это не слишком мотивирует. Да? Гораздо больше мотивирует сохранение реферальных связей. Вот я вам помог купить или продать квартиру, я сделал это добросовестно, вы мне приведете 5-6 клиентов еще. Это статистика показывает. Да? Основные клиенты у нас приходят по реферальным каналам, по, как это называется-то? Сарафанное радио. Сарафанное радио, да. А сарафан у нас бьет все прочие форматы рекламы, потому что все-таки город такой, знаете, закрытый и очень подвержен рекомендательным характеристикам. То есть чем лучше делаешь, тем больше у тебя клиентура, в Да, принципе, у получается. нас, я повторяю, источники от стоимости квартир открытые, и поэтому риэлтор просто, физически не может завысить ее стоимость, ему это вообще не интересно. Юрий Валерьевич, спасибо большое, что пришли в нашу студию, поделились очень интересной информацией. Я напомню, что это было актуальное интервью. Будьте внимательны при совершении сделок по недвижимости, берегите свои деньги, берегите свое имущество. Оставайтесь с нами.